Всем привет! Сегодня я поделюсь с вами своим рецептом домашнего разрыхлителя для выпечки, который я использую уже много лет. У меня есть проверенная формула, и она всегда работает идеально. Для приготовления я использую 24 грамма кукурузного крахмала и столько же пшеничной муки. Это основа разрыхлителя. Затем добавляю 12 граммов лимонной кислоты и 20 граммов соды. Как следует все перемешиваю, а перед каждым использованием обязательно трясу баночку, чтобы все компоненты еще раз как следует перемешались. Встречала в интернете рекомендацию перемалывать лимонную кислоту в кофемолке, чтобы она раздробилась на более мелкие частицы. Но, если честно, у меня нет кофемолки, и мой разрыхлитель и так отлично работает. Вот и все. Простой, быстрый, удобный и проверенный годами рецепт готов. Попробуйте его в своей выпечке, и вы не пожалеете. Подписывайтесь на меня, со мной будет вкусно.